Центр рыболовного туризма «Рыбак Рыбака» представляет. Смотрите в программе «Диалоги о рыбалке. Дороги севера». Здесь в основном это лодки, яхты, катера, паромы. Безопасность при кормлении диких рыб, о чем нужно помнить. Крупной становится только та рыба, которая не берет ни на какую приманку. Почему и на чем пускаются в плавание. В общем-то, мечта любого российского человека. Свой остров. Там, где Божья благодать, там и водятся диковинные рыбы. Все-таки вот щука, окунь, Аландские острова. И снова о гигантской щуке. Смотрите в программе «Диалоги о рыбалке». Очень многие северные страны отличаются обилием воды, поэтому если для нас привычны такие виды транспорта, как трамвай, троллейбус, автобус, такси, метро, просто автомобиль, то здесь в основном это лодки, яхты, катера, паромы, ну, например, как вот этот. И корабль плывет. Вернее, паром. Думается, нет необходимости рассказывать уже надоевшие подробности о комфорте и качестве сервиса на этих плавающих многоэтажках. Легендарный «Титаник» по сравнению с ними может показаться всего лишь речным трамвайчиком, крохой. А эти гордые лайнеры уверенно режут волну, им не страшны встречи ни с айсбергами, ни со скалами. Они оборудованы всем необходимым по последнему слову спасательной техники. Мощная броня защищает днище от нежелательных встреч с опасными предметами. Многокиловольтный электрошок проведен вдоль ватерлинии для отпугивания морских чудовищ, гигантских латимерий и панцирных рыб, которые могли бы до конца не вымереть в мезозое. А если вдруг что-нибудь? Не переживайте, страховку выплатят всем, кто предъявит ее на берегу в высушенном виде. Спасательных плотов хватит на всех. Более того, их суммарная грузоподъемность, если надуть, конечно, запросто выдержит паром со всем экипажем, пассажирами, ресторанами и всякими прочими развлечениями. Если такой двухцветный флажок плавно струится своим телом, значит в балтийских шхерах архипелага Турку погода самая та, и пора выходить на морской промысел. Местные рыбаки предпочитают широкие, неторопливые шаланды. Во-первых, в такую посудину входит много рыбы, а потом куда торопиться горячим финским парням. А для туристов есть быстроходные катера, оборудованные на всякий случай гарпунами с лебедками. Спросите, почему? В этих местах очень много крупной рыбы, потому что крупной становится только та рыба, которая не берет ни на какую приманку. Итак, разгоняемся навстречу соленым ветрам, чтобы почувствовать себя настоящими морскими волками. Трюмы таких катеров, как правило, забиты разнообразной снедью. Для экипажа и рыболовов-туристов закуски и напитки, а вот для капризных рыб, которые славятся своей привередливостью, на борту, кроме упомянутого гарпуна, имеется троллинговая снасть. С виду ничего сверхсложного. Размотал шнур, запустил кораблик, банальные воблеры, ну и палки и катушки, правда морские, внушительные. Значит, жди крупную рыбу. А в ожидании поклевки рыболовы, как и все человечество, делятся на оптимистов и пессимистов. Первые ждут крупную рыбу, а вторые говорят, что она не берет ни на какие приманки. Правыми оказываются и те, и другие, потому что главное – это процесс, а процесс, как известно, затягивает. Особенно такой, как троллинг. Всерьез, надолго и до полного удивления. Ибо рано или поздно крупная рыба все-таки попадается на крючок. Мерно покачивается кораблик на волнах, воблеры в толще воды исполняют свой замысловатый танец, пытаясь вызвать рыбу на откровенность. А будет ли клев, известно лишь тому, кто сотворил этот удивительный мир. А красотища такая, потому что, видимо, где-то здесь неподалеку находится загородная резиденция президента Финляндии, и в недрах души всплывают слова известного барда: «Не дарите мне берег, подарите мне море, я за это, ребята, вам спасибо скажу». Ну вот, вы видите, подходит паром, который мы ждали буквально всего несколько минут. Возможно, он с той стороны заметил, что мы уже подъехали. И сейчас на этом пароме мы переправимся на ту сторону. Вообще, в этих местах очень много паромов. И паромная переправа – это абсолютно обычная вещь. Как у нас в Москве постоять несколько минут на светофоре. То же самое и здесь. Вот паром уже здесь. Я больше не буду отнимать ваше время.
Мы переправляемся. Въехав на паром, уместно заметить, что для подобных переправ выбираются особенные места, тем более на архипелаге островов Турку. Здесь это, как правило, узкие и глубокие проливы, соединяющие более просторные шхеры. И если паром, нанизанный на стальной трос, движется поперек протоки, то рыбы, не связанные ничем, как олицетворение истинной свободы, предпочитают перемещаться в продольном направлении. Скорость идущего парома примерно та же, что и у троллингового катера во время рыбалки. Вы понимаете, к чему я клоню? Можно сочетать приятное с полезным, и кому совсем не втерпешь, могут ловить прямо из автомобиля. Вот только ширина протоки маловато, не успеешь снасть забросить, как пора съезжать на берег. Однако за проезд у них, у финнов, на таких паромах платить не то чтобы не принято, это здесь вообще бесплатно. Ну, просто полное удивление. Говорят, что в прошлом году с одного парома с подъемным краном снимали автомобиль с каким-то рыбаком. Он так долго и самозабвенно рыбачил, что не заметил, как сдулись колеса и высох бензин в баке. Откуда он был родом, выяснить так и не удалось. So this one I really believe in. Сегодня это годится, потому что сегодня солнышко есть. Если бы солнышка не было, надо было посветлее, а так это хорошо. Места, конечно, дивные, это видно и без карты. А главное, воблер золотой. Это должно принести удачу. Поскольку сегодня низкая вода, поэтому очень аккуратненько проходим, чтобы не задеть двигатель. Почему вода низкая, нам в тот момент было как-то невдомек. Не терпелось запустить золотого воблера и выманить пару-другую зеленых зубастых щучек. Лебеди здесь ручные, и местные старожилы говорят, что если птица взлетает, завидев моторную лодку с рыболовами, это значит, что направлением своего полета она указывает, куда нужно бросать блесну. Остается только прицелиться. Что мы и сделали, и все забросили вправо. И не поймали ничего. Эх, хвост чешуя. Всяко ж бывает. Try this one. Окей. That's really Окей. that's a quite angry one. It's meant for salmon. Yeah. But the bikes like it. Please. Oh, Take it. thank you. Thank you. Пробуем эту. Может быть, это получше будет. That one is really easy to. И опять все забросили вправо и задумались. А вдруг тот лебедь заблуждается или просто хитрит, с толку сбивает, коварный, а сам в сговоре с рыбой? А может, у него какие свои личные дела были в той стороне, куда он полетел? Ведь весна на дворе все-таки. Тогда мы его не осуждаем, а даже очень сочувствуем. Эх, кто бы к нам проявил такое же чувство? Да. Спасибо чутким друзьям, проявили сочувствие. Кто это? Ой, Кость, привет. Давний приятель Костя по телефону открыл причину низкой воды. Все объясняет закон Архимеда. Давно это было, кажется, в 6 классе это по физике проходили. Звучит примерно так. Словом, тело, погруженное в воду, вытесняет столько жидкости, каков его объем. Это если применительно к рыбалке. Поэтому, когда рыба уходит, уровень воды понижается. Значит, если в водоеме низкая вода, считай, рыбы нет. Или ходит только мелкая рыбешка, которая не в состоянии вытеснить нужное количество жидкости и поднять уровень в водоеме до успешной отметки. Ага, пока. I think we have to head back to our base because I have to be there at 12 o'clock again. Все, идем на базу. Ну что ж, на базу так на базу. Дело ясное, время поджимает. Зато можно вздремнуть минутку-другую. Домашние не снятся, с ними все в порядке. Коллеги меня поймут. Сон рыбаков короткий, глубокий и тревожный. Короткий, понятно почему. А глубокий – это когда из самых недр сознания всплывает то, что ушло. И ушло безвозвратно. Не так рыбу жалко,
как любимую блесну. Тревожный. Напряженное ожидание, саспенс. Это ситуация, когда рыба знает, что ее поймали, но она также знает, что уйдет, а рыболов не знает ровным счетом ничего. Все, что нужно для удовольствия, здесь есть. Чистейшая вода, огромное количество рыбы. Ну, нам повезло, замечательная погода, но самое главное – это обилие вот таких островков, на каждом из которых есть небольшой домик, маленький причал с лодкой. В общем-то, мечта любого российского человека. Свой остров. Маленький уютный домик, изящно вписанный в ландшафт курортного местечка Химос, что на берегу залива Паталахти, одного из крупнейших озер Финляндии, Паяне. Вполне может претендовать на звание своего острова. По здешним окрестностям разбросано 15 таких уютных коттеджных островков, готовых принять честных рыболовов. А рыбных мест, которые придутся по вкусу и новичку, и опытному рыболову, предостаточно. И клюет, говорят, здесь отменно. Вообще, в Финляндии для рыбалки вы можете выбрать любой район, который вам понравится. Разрешение на рыбную ловлю получить проще простого. А поплавочной удочкой ловить можно везде в пределах морских акваторий и почти во всех озерах, за редким исключением. Причем совершенно бесплатно, лицензии не требуется. Надо сказать, что Химос – место уникальное во многих отношениях. Человеческие особи, сочувствующие рыболовам, но не имеющие более широкие интересы, смогут найти здесь массу приятных занятий. Летом, конечно, гольф. Одни с удочками на берегу, другие с клюшками на лугу. Зима доставит радость горнолыжникам. Благо, все тут компактно, можно сказать, рядом. Сел в автомобиль, вжик, и ты уже на берегу горной реки. Приятные, радостные, неожиданные встречи. Это наш старый знакомый Юха Хаппанин, рыболовный гид и журналист-путешественник, частый гость московских рыболовных выставок. Юха и на этот раз выступил в роли проводника. Он охотно демонстрировал наиболее подходящие случаю приманки и эмоционально рассказывал об особенностях здешней рыбалки. Надо сказать, что многие пороги финских рек защищены законом. Это означает запрет на какое-либо строительство вблизи водоема и регулирование потока любителей рыбной ловли. То есть на каждом пороге одновременно может рыбачить ограниченное число рыболовов. Оговариваются снасти. Где-то разрешен только нахлыст, в других местах можно использовать также и спиннинг. Порог Куусанкоски – одно из самых лучших мест в Южной Финляндии для ловли лососевых рыб. У собравшихся явно не хватает пальцев рук и ног, чтобы сосчитать все клевые места. В душах рыболовов царит хаос и смятение. На помощь приходит Алексей Гусев и объясняет собравшимся истинный смысл происходящего. Поймать одну самую крупную рыбу, которая идет в зачет. Первые 3 места награждаются призами. Если вы собрались рыбачить спиннингом или нахлыстом, вам потребуется 2 документа. Первый – свидетельство о внесении государственного сбора. Второй – квитанция об оплате местной лицензии на рыбную ловлю. Кстати, если вы так молоды, что вам нет еще 18, или ваша мудрость эквивалентна 65, рыбачить вы можете бесплатно. Хорошие законы придуманы в Суоми. И, пожалуй, главные правила рыболовства, практикуемые в Финляндии. Оказывается, мелкую форель необходимо вежливо возвращать в ее родные места обитания. Забирать можно только крупную, не менее 40 сантиметров. Что касается других рыб, например, хариуса, мелким считается рыбешка, не достигшая 37 сантиметров. Опытный рыболов по изгибу удилища даже издали определит, какая рыба взяла приманку. Бьюсь об заклад, что это ясь. И рост его никак не меньше 37 сантиметров. Точно, ясь, золотой, цены ему нет. Можно только обзавидоваться. Нам обещали полный набор рыб, порогах сиги, хариусы, форели, а на плесах щуки, судаки, жерехи и окуни. Мы верим нашему рыболовному гиду. Такой набор рыб в одном месте не является странным. Это довольно обычно для северных рек с порогами и каменистым дном, где каждая рыба может найти себе подходящее укрытие. Поэтому, если кто-то решил, что большой подсачек – вещь лишняя, он не совсем прав. Хотя этот экземпляр явно меньше 40 сантиметров, по правилам его следует отпустить. Пусть растет. Но если кто-нибудь в этих местах поймает уклейку размером с локоть, знайте, вы ее уже видели. Взвешивание улова не является итогом рыбалки. Это скорее проявление 2 качеств всякого рыболова – любопытства и тщеславия. Конечно, интересно знать, сколько бы потянула та отпущенная килька. Интересно – значит любопытно. А еще приятнее где-нибудь в компании вернуть.
Да я ловил такую форель, а это уже тщеславие. И эти качества, похоже, интернациональны. Правда, мы совсем забыли про нетерпение, которое управляет и любопытством, и тщеславием. А, кстати сказать, любопытно, куда так торопится наш горячий, то есть финский друг Юха? Неожиданный поворот событий. Неужели не доросла до трофейного размера? Должно быть, у Юха профессиональный глазомер, и в рыбе всего 39,5 сантиметров. Однако день прожит не зря. Рыболовная дружба традиционно закрепляется поеданием общего улова, который тем более точнейшим образом был взвешен на берегу порога Куулсан-Коски. Так принято на своем острове. Обязательно собрать друзей и соратников по оружию у мангала, налить по маленькой, больше, конечно, не надо, и позволить себе и коллегам проявить самые лучшие качества рыболова. И подвести итог замечательного дня, центральным событием которого была удивительная рыбалка. И как подобает всякому торжественному случаю, звучит обращение президента. Мы поздравляем Сергея. Спасибо. Вручаем ему. Спасибо. Это Ведерников Саша из города Перми. Мы вручаем ему полное собрание видеокассет «Диалоги о рыбалке». Татьяна из Москвы поймала самую крупную рыбу сегодня. Сертификат на право проживания в течение недели в коттедже на 6 человек в местечке с непонятным финским названием. Поздравляем. Вот, пожалуйста. Спасибо. Так что, пожалуйста, подходите. Вот это Танюха. Вот это подарок. Молодцы, организаторы расстарались. Ведь могут же. Viikon vaivainen magasin, kauan on Лень, во-первых, огромное тебе спасибо за сегодняшний день. Ты был нашим таким ангелом-хранителем, гидом. Хотя ты-то сам, в общем, не профессиональный гид, правильно? Ты сюда приезжаешь по зову сердца, так я понимаю? Абсолютно верно. А почему именно сюда? Почему не в другие какие-то места? Мы сегодня с тобой говорили, в принципе, на эту тему. Ты постоянно ездишь именно сюда и предпочитаешь именно это место всем остальным. Можно много говорить, но я просто люблю ездить сюда. А у любви, как известно, нет формулы. Вот так сложилось. Наверное, мой горячий северный темперамент, потому что я сам из Петербурга, совпадает с ментальностью вот этих вот скал, воды. 3 цвета, которые преобладают в этой природе. Зеленый, серый и темно-серый. Видимо, вот как-то близки для меня. Вот по всему поэтому. А еще я встретил здесь друзей. И уже как бы это не просто для меня за граница, а я приезжаю к друзьям в любимое место. Скажи, пожалуйста, а, например, Куба, Венесуэла, там, марлин, голубой марлин не привлекают? Все-таки вот щука, окунь, Аландские острова? Конечно же, привлекают, но достаточно одной таблетки, так скажем. А сюда я готов ездить постоянно. Прав Леонид. Он встретил здесь друзей. Надеемся, что и мы в их числе. И дело главное даже не в том, что вокруг дивные пейзажи и есть на что посмотреть. Покажи. Да, давай, нормально. И думается, вовсе не в успешной рыбалке скрывается счастье рыболова. Правда, легендарные гигантские щуки, приходящие во снах, заставляют учащенно биться сердце рыболова. И к тому же известно, что рыбацкие сны и байки имеют
правдивую основу. Очевидцы не дадут соврать. Если аландская щука в возрасте средней зрелости глотает пару увесистых гранитных булыжников, то ровно настолько она становится тяжелее своих ровесниц. И именно такие особи вырастают до гигантских размеров. Говорят, на Аландах воздух пропитан особыми солями, что в нем переплетены йодистые ароматы моря, терпкость сосновых боров, крики птиц и теплота знаменитого аландского красного гранита. Это создает ту неповторимую атмосферу, в которой размягчаются души даже самых свирепых морских волков. Все вокруг видится в розовых тонах, а люди становятся братьями и сестрами. Приходит момент истины, не той, что дороже дружбы, а подлинный и настоящий. Начинаешь понимать, что на планете ограниченное число мест, куда хочется возвращаться вновь и вновь. И в одном из них ты сейчас находишься, и именно сейчас. И как к тебе в семье относятся? Как к сумасшедшим или как к кормильцу? Ну, слава богу, рыбалка это не добывание пищи. Относятся с пониманием. Спасибо им за это, на самом деле. Вот, все. Спасибо тебе большое, Леня, за сегодняшний день. Вам спасибо. Ну, за нас, за них, за всех, за все. И за рыбалку тоже. Будем. Viikon vaivaa, en magasin, viikon vaivaa, en magasin. Ну вот, лук. Его можно есть. Это называется шнит-лук. О. Пойдем. Провожая внука на разбой, бабушка всегда наставляла юного пирата. Без закуски ром не пить и всегда ходить с бубей, если хода нету. Знаем, закусывали и не только ром, и ходили, и бывало не только с бубей. Вот только бы сейчас не промахнуться с мастью. Какого цвета ей капризной блесну сегодня подавать? Опа, уже клюет. Значит, верно попали в масть. Давай, давай, ребята, молодцы. Что творят? Отпускаю. А ужин-то чем будем? Тоже мне друзья. Это ни в какие ворота не лезет. Похоже, день у кого-то не задался. Должно быть черным. Вот еще и гадость какая-то прилипла. И откуда у них столько рыбы, чтобы отпускать? Не иначе с собой привезли. Хороши друзья. Только что на тему дружбы и братства рассуждали. А они что творят? Нет, надо успокоиться. Все люди братья. Сейчас я им. Если долго терпеть, то рано или поздно терпение лопается. При этом главное, чтобы брызги полетели в правильную сторону. Долго я терпел. Ну, во! Дай-ка. Этот экземпляр, обратите внимание на живот, наглотался камней и станет той легендарной гигантской щукой. А камни заглатывают они, помните, мы говорили уже об этом, чтобы перетирать в желудке крупную и грубую пищу. Ну, там, тюленей, птиц, если придется, рыболовов со всей их экипировкой. А вот это уже похоже на легенду, за которой приезжают на Аланды рыбаки со всего мира. Она явно атаковала катер, причем целила в грибной винт мотора.
Здесь довольно часто при вскрытии щук обнаруживают металлические детали пропавших рыбацких лодок. Ну, рыбаки, сами знаете, усваиваются без остатка, это понятно. Какая бы Идите нахер. Ну, как принято, в подобной ситуации под руку другу можно всегда наговорить много всяких добрых и полезных советов. Как ноги ловчее поставить, в какую сторону крутить катушку, удилищем подыграть на худой конец. Главное, чтобы он, то есть друг, адекватно на них реагировал, на эти советы. Об лодку и все. Ушла. Вы скажете «черный день», чернее некуда. Наверное, полагается снять шляпу и сказать приличествующие моменту скорбные пафосные слова. Тот не рыбачил, у кого не уходила большая рыба. Но именно такие драматические дни мы вспоминаем как самые яркие мгновения нашей жизни.